Всем привет и в 210 раз погнали к новостям. Не знаю, как вы, а я вот люблю Apple за то, что эти ребята гнут свою линию и пытаются, даже если у них что-то не получается. Сейчас как минимум тачбар и клавиатура бабочка вышли из чата. Но это скорее исключение из правил. И вот вам в качестве подтверждения информация о том, что в Купертино планируют выпустить наследника того самого легендарного и отмененного AirPower. Apple как бы говорят нам: мы серьезная компания и способны сделать зарядку. Пусть это и прозвучит излишне оптимистично, но надеюсь, что уже в следующем году Apple выпустит зарядку, которая сможет заряжать 3 устройства одновременно. Это ведь почему они раньше не могли? Потому что у них пары триллионов капитализации не было. Но кроме этого, по информации все того же источника, Apple сейчас очень активно вкладывается в разработку технологий полностью беспроводной зарядки. И в свете недавних слухов про 10-летний план перехода с айфонов на очки дополненной реальности, понятно почему. Это сейчас вставил в iPhone Lightning и можешь продолжать им пользоваться, как ни в чем не бывало. Единственный дискомфорт связан лишь с тем, что ты используешь стандарт 10-летней давности. С очечками так уже не получится. Да и время работы для подобных девайсов поначалу уж точно будет серьезной проблемой, и им не помешает фоновая подзарядка в кафешках, в транспорте, да и вообще везде. Посмотрим, как оно будет. Ну а пока перчатку, а точнее тряпку Apple бросил Илон Маск, который на неделе выступил против, пожалуй, самого важного продукта для купертиновцев за последние пару лет. Легендарные салфетки за $20. Мол, хватит тратить деньги на всякую глупую тряпку. Купите лучше наш киберсвисток за полтинник. И несмотря на то, что это просто остальной свисток, по форме напоминающий кибертрак, уже буквально через пару часов после твита Маска все свистульки были распроданы. А на eBay появились лоты от перекупщиков по 500 и даже по $900. Предсказуемый поворот событий. Кто бы не хотел дунуть в свисток Маска? Я лично таких людей не знаю. Зато знаю, что новостей становится все меньше, и вот уже свисток чуть ли не основной инфоповод. Но оно и понятно. Какие уж тут сливы и шок-контент, когда на носу Рождество и Новый год. И пока одни отдыхают, для других наступает самое что ни на есть рабочее время. И я сейчас не о Дедах Морозах и Снегурках, а о квартирных ворах, которые максимально активизируются в праздничный период. Они, может, тоже в костюмах и масках, но, знаете ли, видеть их у себя под новогодней елкой не очень-то и хочется. Именно поэтому у меня уже очень давно установлена охранная система Ajax. Была у меня такая на старой квартире, как переехала в новое место, тут же установила ее и тут. Тем более, что под систему не нужно долбить стены, портить ремонт и вот это вот все. Заказал, и уже через пару дней тебе все установят за час-полтора. А дальше система работает по супер защищенному беспроводному интерфейсу от батареек, который хватает минимум на пару лет. Благодаря Аяксу я могу со спокойной душой кушать новогодние, и не только, салатики, в любой точке мира и не переживать за безопасность моих сокровищ. И это я, конечно же, о своих котиках, а не о колечках. И да, возможно, их и не украдут, тьфу-тьфу. Но система при помощи дополнительных датчиков может и воду в случае протечки перекрыть, и о задымлении уведомить, и даже стать центром умного дома с удаленным управлением. И, кстати, всеми этими возможностями я пользуюсь и могу почти как в один дома удаленно имитировать присутствие дома. Ну а если это вдруг не сработает, еще на подходе злоумышленников засечет уличный датчик движения с фотокамерой Motion Cam Outdoor. Не нарушает вашу приватность, не пишет постоянно видосы и не отправляет их куда надо. Но зато во время сработки при помощи оптики с углом обзора 105 градусов делает фотки, и зайдя в приложение, можно мгновенно оценить степень угрозы и принять решение о подтверждении либо отмене вызова охранной фирмы. Это просто must-have для частных домов, с ним еще спокойнее, и знаете, в наше стрессовое время спокойствие дорогого стоит. Хотя в случае с Ajax недорого, а прямо сейчас по ссылке в описании стартовый набор вообще можно купить со скидкой 10%. Так что переходите, покупайте и встречайте грядущие праздники где угодно, в полной уверенности, что ваш дом в безопасности. Samsung поделились планами продаж на следующий год, запланировали себе рыночную долю в 22% и анонсировали новую стратегию для того, чтобы эти самые планы выполнить. В компании не очень довольны тем, что продажи флагманов в последние годы не растут, а иногда даже и падают. И поэтому, начиная с S22, корейцы не только увеличат маркетинговые бюджеты, блогеры довольно потирают ручки, но и вообще пересмотрят подход к продажам и продвижению.
а тут уже блогеры напряглись. Но думаю, еще рано, потому что пока Samsung лишь хотят предоставить пользователям больше функций и цветовых вариантов за те же деньги. Чувствуете, как запахло революцией? Вот если бы S21 вышел в синем цвете, уверен, это кардинально бы сказалось на продажах. Угу. Ну а если серьезно, надеюсь, что это лишь часть их стратегии, и нас ждут более серьезные изменения. И они, кстати, будут, но не в флагманах, а в бюджетных смартфонах. По информации корейского издания The Elec, в 2022 вся А-линейка, за исключением супербюджетников, получит новый и весьма большой сенсор камеры на 50 мегапикселей, а все аппараты, начиная с Galaxy A33 и старше, обзаведутся защитой от пыли и влаги по стандарту IP67. И вот это, в отличие от цветов, реально тянет на новый подход. Влагозащита долгое время была признаком премиального смартфона. У того же Samsung она сейчас только с A52 и старше. И будет очень круто, если они спустят ее в массовый сегмент. А за ними тут же потянутся и остальные производители, тем более, что Samsung делает это не с барского плеча, а потому что они нашли более дешевый способ изолировать корпус от влаги. Xiaomi продолжает подогревать интерес к скорому анонсу 12. Каждый раз подмывает сказать Mi 12, но теперь же нельзя. И они предложили сыграть пользователям в игру и придумать слоган для флагманской серии. И не знаю, на что они рассчитывали, но на данный момент лидируют следующие варианты: 6+6, как приручить дракона и мой личный фаворит Xiaomi 12, король исправления ошибок. И надеюсь, именно с этим слоганом он и поступит в продажу. Но же, по крайней мере, честно. Правда, в первом тизере двенашки, который заявляет ее как первый в мире аппарат на Snapdragon 8 Gen 1, слогана пока нет, но, может, просто не успели дорисовать. И, кстати, да, Qualcomm действительно сменили понятные трехзначные индексы своих процессоров на вот это. И кроме флагмана, анонсировали на этой неделе такие легко запоминающиеся чипсеты, как 7C Plus Gen 3, G3X Gen 1 и 8CX Gen 3. Первый – начальный уровень для смартфонов, второй – для портативной игровой платформы и третий – для ПК с Windows. Смотрите, не перепутайте. Хотя я сама не уверена, что сейчас не запуталась в этом сказочном нейминге. По 8 Gen 1 все очень ожидаемо. Этот малый изготовлен по техпроцессу в 4 нанометра, на 20% быстрее, на 30% энергоэффективнее в сравнении с предшественником. И за счет новых энергоэффективных ядер Cortex A510, возможно, это таки не очередное громкое заявление. Видеоядро на треть мощнее и на четверть меньше жрет. Что, конечно, круто, но до A15 все равно пока еще далеко. А вот в задачах, связанных с искусственным интеллектом, прирост аж 4-кратный, и это не какая-то абстрактная мощность. Благодаря новому ИИ-модулю в камере появилась имитация объективов Leica, а в игры завезут апскейлинг, схожий с DLSS, что для андроида, где большинство тайтлов работает в 720 и 1080p, прям очень актуально. На главный вопрос, тротлит ли Гена как скотина, ответ не дали, но думаю, по Xiaomi 12 уже можно будет судить, а Galaxy S22 окончательно расставит все точки над «и». Так, а ну признавайся, вот ты, ПК-пользователь, смотришь видос в хроме сейчас или нет? Если да, быстро закрывай и удаляй, потому что он для тех, кто просирает деньги этому браузеру, не доверяет в Microsoft, и вообще он из 2008-го. Что несет это поехавшее? Скажет кто-то и будет неправ. Потому что это всего лишь подсказки браузера Microsoft Edge, которые он выдает при переходе на страницу загрузки Chrome. Microsoft не впервые использовать подобные методы, но, пожалуй, еще никогда сообщения не были настолько странно агрессивными. Плюс недавно они пофиксили возможность полностью отказаться от встроенного браузера. И теперь странички, найденные через системный поиск, открываются только в Edge. Ну, очень в Microsoft переживают, каким браузером вы пользуетесь. И, как мне кажется, все идет к очередному судебному иску. Ну а что, с 2013-го, когда мелко-мягких оштрафовали на 560 миллионов евро за использование Internet Explorer по умолчанию, прошло уже достаточно времени. Можно на еще один многомиллионный иск понарываться. С другой стороны, если в 13-м принуждение к Эксплореру можно было приравнять к преступлению против человечества, то в случае с Edge, ну чё, он же реально ок. Не лучше Chrome, но и не хуже. Или нет? Как считаете? Google выпустила Android TV 12 с поддержкой 4К. Ого, на дворе точно 2021. Зачем так инновационно? Но дело не в поддержке 4К как такового, это в Android, в отличие от Apple TV, давно есть, а в том, что теперь в высоком разрешении может работать и интерфейс, а не как раньше в 1080p. Заодно и завезли поддержку VR, что тоже очень ок. И единственное, что не дает искренне порадоваться за владельцев телеков на Android, это то, что, скорее всего, никто из них не увидит этот апдейт на своем текущем девайсе.
девайсе. В телевизорах в этом плане ситуация еще хуже, чем в смартфонах, и сейчас большинство работает на 9 или даже на 8 без каких-либо перспектив на обновление. Хотя кому вообще нужен Android, когда есть свежая российская операционная система Aurora 4, ака Sailfish, которая в обновлении обзавелась поддержкой тем, возможностью отвечать на сообщения прямо из шторки уведомлений, браузером с поддержкой современных стандартов создания и отображения веб-контента, а в клавиатуре появилась обводка кнопок, предиктивный ввод и даже автокоррекция слов. С такими фишками бы на массовый рынок, но, к сожалению, смартфонов на Авроре пока нет, и используется она только в госкомпаниях. Остается только завидовать счастливчикам, у которых есть доступ к Авроре. А вот первая партия из 200 смартфонов от компании Aquarius на российской и, само собой, тоже сверхзащищенной операционке Kaspersky OS уже добралась до своих счастливых обладателей в структурах. Девайс полностью российский, его разработка обошлась в $1 миллиард, и это все, что о нем известно. Очень уж секретный аппарат, но Aquarius планирует выпускать смартфоны на Авроре, и вот их вроде как можно будет достать и пощупать. Валя, ты знаешь, что нужно делать. Илон Маск разослал сотрудникам SpaceX письмо, в котором внезапно упомянул о возможном банкротстве компании. Казалось бы, летают в тот космос шоу-маршрутки, отжали рынок у национальных агентств, собираются покорять Луну и Марс. О чем может идти речь? Но на самом деле дела у SpaceX в последнее время действительно так себе. В начале месяца ушли вице-президент по силовым установкам и вице-президент по полетам и запускам. А разработка двигателя Raptor, предназначенного для будущей ракеты Starship, идет не так быстро, как планировалось. Собственно, именно из-за этого и назревают серьезные проблемы. По словам Илона, если в следующем году SpaceX не смогут наладить тестовые запуски Starship хотя бы раз в 2 недели, то это может привести к банкротству. Ну что ж, теперь хотя бы понятно, откуда взялись свистки по $50. Все ради покорения Марса. Ну а если серьезно, ощущение, что Илон просто решил припугнуть сотрудников SpaceX, которые на удаленке, видать, совсем расслабились. То ли дело Tesla. Взяли и представили на неделе детский киберквадроцикл за $1900 с пробегом до 25 километров и скоростью в 16 километров в час. Выглядит круто, но это даже, не тот квадрик, что стоял в кузове кибертрака на презентации, а лишь его уменьшенная копия. Можно уже хоть что-то кибер, но для взрослых. А то Валя вон уже 3 недели назад, как выпустил кибертрак, а Маск смог ответить только мини-квадроциклом и заявлением о том, что вместо 3-моторной версии виртуального кибертрака выйдет 4-моторная. При этом цен, фоток, характеристик на сайте как не было, так и нет. Такая себе попытка отвлечь прикованное к кибертраку из Воронежа внимание на 3, не более. На этом все. Ставьте лайки этому выпуску, а то обанкротимся. Подписывайтесь на все мои соцсети. До следующей недели. И всех обнял.